Я приветствую дорогих зрителей канала Попкон, моих зрителей. Я приветствую зрителей канала Ару. Сегодня мой еженедельный монострим, не побоюсь этого слова, из солнечного Израиля, из города Ашдод. Я прошу особое внимание уделить этому городу, потому что город молодой, строящийся и очень красивый. Вот, несмотря на некоторые предрассудки. Я здесь временно в гостях у своего большого друга. У нас сейчас была дискуссия о том, как надо правильно снимать меня, собственно говоря. Так вот, я утверждал, что никакого действия в кадре нет, поскольку я не прыгаю, не взрываюсь и даже не пукаю. Вот. И, соответственно, чем крупнее, тем лучше. Вот, потому что вы можете посмотреть в мои ясные глаза таким образом. Это я, значит, начал, как говорится, издалека. А о чем я, собственно, хотел сказать? За отчетный период я некоторое время не выходил на связь по причине того, что стоило мне подготовиться к одному стриму, как что-то происходило, да? Вот. За это время произошли выборы, недовыборы, но я по этому поводу немножко все-таки выступал в Российской Федерации. Сожгли и напали террористы на Крокус. Идут совершенно нечеловеческие бомбежки Киева российскими уже террористами. Полыхают НПЗ, это там, где нефть перерабатывают, завод такие, а то все пишут НПЗ. Это там нефть перерабатывают в бензин и в прочие полезные и бесполезные вещи. О чем я хотел сказать, что очень много говорилось, что Россия, затеявшая эту войну и изменение, ну, не вся Россия, хотя, может говорить и так, но Россия со своим мудрым, да что там говорить, не просто мудрым, да еще и красивым руководством, вот, затеявшая эту войну, что посеяв ветер, пожнет бурю, да? Но это все время было в будущем времени, все время это было в будущем времени, потому что предполагалось, что ну вот сейчас эта буря начнется, да? А тем временем ракеты летят по РПЗ за 1000 километров от границы с Украиной. Какие-то непонятные, но видно, их интересы тоже были как-то задеты. Игиловцы палят и убивают людей уже в самой Москве. Исходя, опять же, из чисто российской доктрины, что все кругом России, кроме того, что Япония, то есть, грубо говоря, люди, опять же, по русской же логике, по российской же логике, люди, гибнущие под русскими же бомбами в Киеве, и в Харькове, и в Одессе, это, получается, тоже вроде как практически Россия. И получается, что буря полыхает. Учитывая просто... Вот я могу объяснить, что я имею в виду, и как это проще визуализировать. Да? Известно, что у России очень большая территория. В общем, Украина, она тоже не маленькая. Да? Что, в общем, приводит к маленькой плотности населения. То есть на квадратный километр не так много народу в среднем. Но если бы, предположим, в России была бы такая же плотность населения, как в Сингапуре, предположим, да? Или... даже не побоюсь этого слова, в Газе, в секторе Газа, а там очень большая плотность населения, то надо понимать, что все эти пожары бы круглосуточно полыхали бы в пределах видимости. То есть даже не 2 и не 3, а несколько пожаров непрерывно бы горели бы при другой плотности населения, непрерывно горели бы в пределах видимости одного человека, скажем так, 16-го этажа. Плотность населения чисто математическая история. И ветер уже вернулся бурей. Просто на больших территориях это по-другому выглядит, да? Вот. Испытывали я по этому поводу радость? Нет, злорадства я тоже не испытываю. Вот. Потому что это в известной мере и моя вина. Я никогда не снимал с себя возможность и ответственность влиять на что-то, в умах и в судьбах российского и русскоязычного населения по всему миру. Но все-таки не я это затеял, это стоит признать. И, в общем-то, я как могу это рефлексирую. К чему я это говорю? К тому, что ветер уже вернулся бурей. И, судя по всему, это лето будет
очень горячим. Ну что ж, я желаю всем подонкам погибнуть в этом огне, а всем хорошим людям попробовать выжить. Вот такие вот у меня веселые прогнозы. Спасибо.